Третий месяц в Испании, а я до сих пор не верю, что смогла решиться на переезд. Выходить из зоны комфорта трудно, даже если от этого комфорта ничего не осталось. Но я смогла. Я собрала все свои вещи и улетела. Улетела из Северной Африки в Южную Европу. Из Египта в Испанию. В настоящую, колоритную, атмосферную, интересную, опьяняющую Испанию. Я в Андалусии. Привет, я Лара. После 7 лет жизни в Египте я решила сменить страну проживания. И вот 2 месяца я в Испании. И сейчас, когда мои эмоции немножечко улеглись, я готова с вами поделиться, как же меня встретила Испания и Андалусия. Дорога была непростая, хотя это у меня традиционно, легких путей не ищу. Из Хургады я летела в Стамбул, затем в Барселону и лишь после этого в Андалусию. Мне даже удалось краем глаза взглянуть на Барселону, выпить стаканчик тинто де верано на берегу Средиземного моря и позавтракать вкусными круассанами. Андалусия встретила горячим ветром и крошечным аэропортом. А еще тем, что здесь никто не говорит по-английски. Впрочем, об этом я знала заранее. Добиралась до города на поезде. Заняло это меньше 10 минут. Стоит такое удовольствие 2,5 евро. На контрасте с современным поездом вокзал показался музейным экспонатом. Я почти на месте. Привет, Херес де ла Фронтера. На тот момент я не знала, куда еду, где буду жить и как, и даже не была уверена, что меня вообще кто-то встретит. Но Андалусия приготовила мне невероятно теплый прием. Возникало ощущение, как будто Херес де ла Фронтера ждет меня давным-давно. Я влюбилась в этот городок вина и фламенко с первого взгляда. Меня очаровали улочки старого города, главная площадь Пласа Ареналь, а древняя арабская крепость Эль-Касар перенесла в сказку. После египетской пустыни такое количество зелени приводило меня в невероятный восторг. Мне хотелось фотографировать каждое дерево и растение в горшках прямо на улице. Даже пальмы здесь выглядят по-другому. Ну а про атмосферные кафешки на каждом шагу, вина, табанка я просто обязана сделать отдельный выпуск и даже не один. Поначалу мне казалось, что аромат вина слышно на весь город. И пусть вас не удивляет, если рано утром вы встретите принца на белом коне. Это Андалусия, настоящая Испания. Старая часть Херес де ла Фронтера насквозь пропитана историей. Гуляя по улицам города, ощущение, что ты в музее под открытым небом. Вы только посмотрите, какая красота! Городской рынок находится в самом историческом центре и отлично вписывается в архитектуру всего города. Вечером трудно представить, что с утра в этом здании продают хамоны, сыры, морепродукты, овощи и фрукты. Но это так. Цены, кстати, вполне нормальные. Но о финансово-бытовой стороне жизни в Андалусии я буду рассказывать позже. Посвящу этой теме отдельное видео. Херес де ла Фронтера – самый большой город провинции Кадис в автономии Андалусия. Это максимально южная часть Испании. Столица по размерам меньше Хереса, называется так же, как и сама провинция Кадис. Красивый, продуваемый океанскими ветрами город мне понравился. Именно здесь сбылась еще одна моя маленькая мечта. Я встретилась с Атлантическим океаном. В моей копилке путешествий уже есть 5 морей – Азовское, Черное, Красное, Средиземное и Адриатическое. Атлантический океан стал первым в списке океанов. Ой, эмоции просто зашкаливают, ребят. Я, конечно, понимала, что вид океана у меня вызовет такое вот очень странное чувство. Ну, блин, это правда очень круто. Очень круто. Сейчас пойду. Пахнет как. Сейчас пойду знакомиться с океаном поближе. Пожму ему волны. Плавать в океане я сегодня не планировала.
Ну, пощупать его я, конечно же, просто обязана. Я, правда, в кроссичах, но, надеюсь, меня он не намочит. А там, по большому счету, какая разница? Ну что, иди ко мне поближе, Атлантический океан. Как бы это сделать аккуратненько? Так, смотрим. Ой, блин, тут все мокрое, мягенько. Классно. Я даже, пожалуй, сейчас не могу осознать, что еще одна моя мечта исполнилась. Я ведь так хотела увидеть океан. В Кадисе я была по делам, оформляла документы. Но как не воспользоваться случаем и не прогуляться по улочкам старого города? Несмотря на рабочее время, на главной площади многолюдно. Школьники, туристы, молодежь, пожилые люди. Здесь все выглядят счастливыми и беззаботными. Как видите, это состояние отчасти передалось и мне. Я наслаждалась прогулкой по старому городу, заглядывала в частные дворики, зеленые парки и магазины сладостей. Я не знаю вообще, что это, но это так красиво, так вкусно пахнет, и я буду пробовать сейчас. Буду пробовать все. В Кадисе и Херес-де-ля-Фронтера жизнь кипит, как и в любом другом городе. Но чтобы прочувствовать Андалусию как следует, нужно непременно поехать в деревню. И чем выше в горах она будет, тем интереснее и ярче будут впечатления. Я это поняла с первого визита в одну из них, с первого взгляда на эти потрясающие пейзажи и с первого глотка молодого вина в одном из горных поселений. Ya no te das las botellas. Este invierno mucho viene para beber, sí. Gracias. Pero bebiendo. Ну, в общем, с утра самое оно. Время 11, наверное. Ой, ну такое. Такое не сладенькое вообще. Dice que no dulce. Даже не могу ни с чем сравнить. Вообще не сладкое, вообще нет сахара совсем. Натуральный продукт на 100%. Немножко так спиртиком отдает. Приятненько. И после такого бодрого начала дня непременно нужно окунуться в океан. Кстати, это мой первый заплыв в Испании. Какими же будут ощущения от океанских вод в сравнении с Красным морем? Испанские пляжи кардинально отличаются от египетских. И Красное море, конечно, но... Я прям волнуюсь. Ну что, поехали? Хорошо, класс! Хотя море как море, блин, ничем особым не отличается. Моя первая реакция. Это один из ближайших пляжей к Херес-де-ля-Фронтера. Здесь океанская лагуна, которая прикрыта от мощи океана. И ощущение настоящей силы чуда природы под названием Атлантика я испытала немного позже, в другой части Андалусии. Я только начала открывать для себя Испанию, но уже точно поняла одно. Херес-де-ля-Фронтера – это город-праздник. И даже летом, с приходом жары за 40, когда жизнь немного затихает, каждый день здесь происходит что-нибудь увлекательное. Шествующее по улицам братство Девы Росио де Херес, больше напомнившее мне веселый цыганский табор, чем что-то религиозное. Но было все это зрелищно и очень интересно. Уличные оркестры обычно сопровождают религиозные процессии. Здесь это явление достаточно частое, как и концерты, фестивали, карнавалы на городской сцене возле муниципальной библиотеки. Я была удивлена, что все эти люди не профессиональные певцы и музыканты, а любители, занимаются творчеством в свободное от работы время. Фламенко. Этот танец ворвался в мое сердце вместе со стуком каблучков, звонкими хлопками и голосистыми андалузскими напевами. К
Кстати, на сцене вместе с профессионалами обычные любители. Мне удалось побывать на концерте одной из школ фламенко. Que no estás en mis pesares, que no quiero tu suspiro, que no me baño en tus mares. Ah, olvídame, yo olvídame, yo olvídame, que por tal que me quisiera, В Херес де ла Фронтера таких школ очень много. Пойти учиться этим необычным танцам может любой желающий. Думаю, не удивлю вас, если скажу, что с осени планирую пойти в школу фламенко и я. А вот и моя испанская подруга Лаура. Это красивая женщина, замечательная мама 2 мальчишек и супруга гостеприимного Даниэля стала для меня невероятно близкой за несколько недель. Как это произошло, я непременно расскажу в одном из видео. А сейчас еще раз мои слова благодарности. В завершении концерта профессора де фламенко. Мне так много хочется вам рассказать и показать. Со мной вы узнаете, почему именно Андалусию называют настоящей Испанией. И побываете в Табанко, которым по 100 лет. Я покажу вам, как испанцы умеют отдыхать. И разберусь, как они могут пить с утра до вечера, при этом отлично себя чувствовать. Мы побываем на фестивалях вина, лошадей и фламенко. Увидим горячих испанских танцовщиц на подмостках всех категорий и размеров. Я постараюсь передать через свои видео ту невероятную, зажигательную и опьяняющую атмосферу, которая меня покорила. Я только начала открывать для себя Андалусию, но чудо уже произошло. В день Святого Хуана, когда на берегу Атлантического океана в огромный костер все бросали записки со своими желаниями, мое волшебство случилось. И я невероятно благодарна судьбе за это, за то, что я здесь, там, где должна быть.